Конечно, что она там скрипеть не будет. Ни хера себе диск как разгулялся. Парни, это же пиздец. Колесо, смотри, тоже гуляет как. Короче, что я, наверное, снимаю полностью ступицу, да, смотрю, наверное, подшипник или что. Блять, даже не знаю. Как будто садится криво. Не знаю даже, как лучше видно, что было. Короче, парень здесь вылезал, все. Уже аж блестит, блядь. Ну, не до конца пока обработал. Вот здесь, мне кажется, ребят, проблема внутри. Видите, какой слой всякой шляпы. Мне кажется, из-за этого. Потому что я даже так вот вставляю туда сейчас, одеваю. И этот. А он болтается в одном месте. А он, видимо, знаешь как? Он стоял в одном месте и этот. И уже своя грязь там, как сказать, как пазл было все собрано. А теперь его сняли, по-другому чуть поставили. И пиздец, сейчас замочу, почищу. Что, помните, как было? Вот почистил, смотри. Как было и как стало. Походу все сделал.